У нас кстати, да, его зовут Чикивара, Ласковая да, его ему уже пошел седьмой год, работаем в спасательной службе, спасаем людей. А в частности, как бы у нас заключается наша работа, это пост пострадавших при землетрясении, при подвалах, завалах, а также пост в лесу, вот по наши посты в лесу, там, и так далее. Вот такая наша как бы сетевара, такая вот как бы задача. А, а скажіть, будь ласка, ось у вас выполнили чатника змагань <говори> рот баганский людей, Ось у Нидерландов. яким чином проходить цей конкурс? І, ну, за, за що саме там наша собака прибыла такие дискуссии, Ну, значит, как ви правильно сказали, да, это как бы проходил конкурс, а можно так сказать, тестування собак. очень много выступало со всего как бы, мира, Германии, Нидерланды, Швейцария, очень много как бы, там было участников. Задача была какая? Э... Задача была какая? За определенное время найти рых пострадавших. То есть как бы, обозначена квадратура техногенного завала и за определенное время как бы надо найти живых людей. Вот. Все мы просто, напросто удачно справились за города. А скажите, пожалуйста, а вы можете, например, сказать, мужики, людей, я с ними призывала э, собака ваша? Ну вот, как бы, если брать по последним, как бы, ну опять, таки не по последним, а вот, э, которые были за прошлую жизнь, это были поездки в Днепропетровск, Николаево, Куковский район, а также как бы и по всей Украине, будем так говорить, поезд по что опять-таки, в лесном как бы там, лесной поезд. Вот. Э, количество подсудавших, э, да, да. приблизительно, наверное, человек всем за его жизнь, его найденное, как бы, как бы, как бы проезд. Рядом. Рядом. Вот это поворот у меня рядом? Я там. Я да. Ты где? Где? Да, да. На других ещё. И команда на пойдет, пойдет Да, смотри.

那个，那个，那个，那个，那个，那个，那个，那个，那个，那个，